Здравствуйте, я Анастасия Москвитина, и сегодня у нас в гостях представители якутского ресторанного бизнеса, с которыми мы поговорим о том, как у них складываются дела, есть ли какие-то планы на время, когда все ограничения будут сняты. Знакомьтесь с нашими гостями. Это Артур Рудес, совладелец рестобара «Крыша», семейного кафе «Карлсон» и ресторана «Китчен», а также Глеб Азарченко, управляющий ресторана «Каре». Бизнес, в принципе, чувствовал себя прекрасно, потому что ресторан работал исправно, все, никаких не было проблем. Ничего не предвещало, да? Абсолютно ничего не предвещало, все шло своим чередом, мы там сделали закупки на период закрытия переправы, все в плане, как снег на голову, можно сказать, карантин этот вместе с этим вирусом. Артур? У нас то же самое, никто не ожидал, да, что так произойдет, все, никто не планировал, мы после Нового года даже уже сделали ремонт, хотели запускать новый проект, но видите, произошло такое, то есть взяли тоже там большой кредит, ну и сейчас вот в такой ситуации тоже не понимаем, что делать, ну и стараемся что-то как-то выкрутиться. То есть, Артур, вы этот проект, который хотели после Нового года запустить, вы его заморозили, да, на время? Или Да, отказались? у нас около 7, получается, проектов, сейчас работает только 2. Ну и вот мы запустили там от него же, соответственно, доставку суши, все, что вроде любят люди, да, все, что едят. Ну а так, конечно, да, все позамораживали. Кухни объединили, оставили, грубо говоря, только 2, да? 2 проекта. Вот сколько у вас сотрудников было до, пандемии, и сколько сейчас, насколько вам пришлось сократить ваш штат? Мы не сократили, сейчас же сокращать нельзя людей. Но да, люди пошли в отпуск, те, кто не смог там перетрансформироваться там, в курьеров, в поваров, либо там в координаторов. Было, наверное, человек 150, осталось, на кухне в смену мы по 3 человека держим. Координаторы, это бывшие администраторы, но и бармены, там официанты, курьеры, то есть мы сами тоже курьеры. Как-то так, у кого были машины, они пересели, да, кто-то как-то так, в общем. А у вас, Глеб? Нам повезло, у нас сезон отпусков планировался в принципе вообще. Вот, то есть много сотрудников мы отпускали, вот, и так получилось, что они ушли в оплачиваемые отпуска, то есть малой кровью, можно сказать, мы отделались. Вот. Единственное, что сейчас, конечно, пришлось... никого не увольняли, опять же, тоже, потому что потом команду эту собрать заново практически будет невозможно. Вот такую рабочую, которая показывала хорошие результаты. Вот. И, соответственно, сейчас вынуждены людей приглашать на работу в более щадящем графике и платить им хотя бы что-то, вот, нежели чем увольнять. Вот, естественно, там те оклады, которые были до пандемии, пришлось немного урезать, но, в принципе, люди все понимают прекрасно, что либо что-то, либо ничего. Вот, но МРОТ платим исправно, то есть в этом нет никаких сомнений. А вот когда началась пандемия, да, переходить на доставку в онлайн-режиме работы, вот насколько доставка вас спасает или спасла ли? Как она, не спасет. Нет? Да, нет, конечно, она не... вот чтобы вы понимали, да, доставка, вот у нас, если была раньше выручка, там, 100% возьмем, доставка нам дает только, 7%, максимум 10%, наверное. Это по нашим показателям, я не знаю, доставка была у нас, благо мы ее запустили, зашли на какие-то определенные агрегаторы, да, и она у нас была, мы до этого и занимались там. Сейчас, ладно, мы разработали сайт, но этот сайт нужно крутить, это нужно время, и там больше 20 доставок в день у нас не выходит с каждой точки.
А это там, в среднем умножьте там 1000 рублей, 1,5 там средний чек, да, ну, получите там 20 тысяч рублей. Ну, зарплата кухни, закуп, то есть это уже как бы минус. Это даже если там аренда, это тоже совершенно там другая история, да, с кем-то мы как бы договорились, кто-то сделал там 50%, кто-то как бы ничего не сказал, и как бы мы сидим сейчас ждем как бы непонятно, да. Мгм. Есть, А у вас, Глеб? Ну, на самом деле схожи у нас тоже показатели, можно так сказать, потому что ну, доставка, она была у нас 10% от всей выручки. Вот, почти так же, как у Артура. Вот, она выросла в 2 раза примерно, но этого все равно недостаточно. То есть мы потеряли 80% выручки, и, соответственно, это просто убытки. Ага. Из тех мер поддержек, которые предлагает правительство, наше региональное, федеральное, вот вы какими мерами уже воспользовались или планируете? Слушайте, ну по поводу, первое, это вот по поводу 12 тысяч, да, ну как бы, я не знаю, мы как бы подали, да, ну как бы это деньги, конечно, не лишние там и так далее, наш ЭКВЭТ на 56-м подходит, но, блин, ну не знаю, пока еще 12,5 тысяч на человека мы пока не получили. По остальным как бы, ну, тут же как бы видите, в основном муниципальных зданий касается, государственных, да, там по поводу аренды и так далее, то что с кем-то как. Ну, невозможно развиваться, да, когда ты не знаешь конечную точку. Просто как бы я бы взял кредит, да, под 0% на зарплату там и так далее, но неизвестно, когда это все закончится. Просто понимаете, как бы, ну, ты взял кредит, но потом его с чего-то опять-таки нужно отдавать, а когда отдавать, если там как бы это задержится там на 3 месяца, на 4 месяца. Ну, такая А у вас Да, как, Глеб? у нас просто, видите, ситуация отличается от того, что у Артура происходит, в том плане, что у нас нет кредитов никаких. То есть у нас ну, планируется новый проект тоже, мы сразу после карантина, скорее всего, его откроем, но мы там за свои средства его открываем сейчас. То есть ну, нету долговой у нас нагрузки такой сильной, поэтому мы вот спокойно берем этот нулевой кредит, который, в принципе, нам очень даже поможет на данном этапе. А что за проект, если не секрет? Это очень интересно, что вы, наверное, вы одни из немногих, кто отважится открыть проект после пандемии сразу. Ну, кто не Или рискует, спойлеры? проект просто молодежная такая тусовочная среда, модная, которая будет там с бюджетным, с конкретно бюджетным ценником, то есть ну, именно вот для молодежи, чтобы они общались, собирались. А вот еще какие, Артур, Глеб, вот еще какие изменения пандемия заставила вас вести в свой бизнес? Может быть, была пересмотрена там меню? Я знаю, что Артур, вы запустили производство собственных полуфабрикатов. Вот немного об этом расскажите. Запустили полуфабрикаты в магазины, хлеб. Василий Павлович, большое спасибо, кстати, вот сейчас ему привет передаю. Он как бы, как вот эта вся история началась, ну как бы, что делать. Мы перестраиваемся немного, там мясо, полуфабрикаты, хлеб, что-то как бы развозим по магазинам, но все равно как бы это так себе. Этим надо было заниматься немного раньше. А вообще вот, как сказать, готовы ли вы, ну я так поняла, что вы готовы открываться в день, когда снимут все ограничения, да? Прямо из штата у вас и официанты придут на работу, да? Вы возвратятся. Да, нет, конечно. Артур, вы? Ну, я думаю, да, мы как бы у нас люди сидят, ждут, кто-то ждет, конечно, кто-то работает с нами. Основных мы, конечно, держим, да, основные позиции, просто как с чем открываться. Но мы точно будем открываться. Оставите вы доставку, вот ту же полуфабрикаты, вот эти направления вы оставите после пандемии? Конечно. Да, вне всякого сомнения нужно оставлять. Ну, вообще настрой, Артур, у вас вообще боевой, и у вас, Глеб. Закрываться вы не будете. Ну, я так поняла, что пары нет, все хотят новый проект, а вот Артур... Не, ну, конечно, мы тоже будем открывать обязательно. Будем, в общем, до последнего. А у нас выбора нет, там гребсти надо просто в каком-то направлении, и все, как бы мы гребем. Я желаю вам удачи.
очень все кипяне ждут, когда можно будет действительно спокойно сходить в ресторан, покушать плотненько, вкусно. Так что вот так вот. Спасибо вам и удачи. Спасибо большое. До свидания. До свидания.